буду соответствовать. Кто просил? Кто? Наташа, не выдавать, нет? Хватит, покажи! Чувствуешь, ё-моё! Да. Сколько можешь бросить? Выдавать не буду. В чистом поле ветер гнет цветы до травы. Жизнь на белом свете горькая забава. Я пройду по полю, торною тропинкой. Не по доброй воле. Нет родной кровинки, пусть другим не ровня и ходили ножки, а не прямой да ровной, а кривой дорожкой. Пусть твердили люди, несчастливой будет, с красотой нечасто уживалось счастье. О, счастье — это воля. О, люди не пророки. О, там по краю поля пролегла дорога. Поспешу дорогой в ближнее селение, попрошу у Бога дать благословение, постучать в ворота, чтоб они открылись, там без приворота. Рад мне будет видеть Бог, был со мною ночкой. О, жаркой и темно-синей. Ой, к нему я с дочкой. О, быть может, с сыном. Ах, достала б силы зла молва людская,